25 лет выходит в ринг Василий Ломаченко. Ну, в общем-то, многие говорили о том, что Василий Ломаченко должен был идти в профи уже после первой Олимпиады. Но решение отца и самого Василия было, мы знаем какое, взять еще одно золото Олимпиады. И он сделал это. После он не сразу перешел в профессиональный бокс, а еще и выступил за украинских атаманов, где показал что без шлемов он уже практически готов покорять профессиональный ринг. И вот, наконец-то, мы дождались этого момента. Хай-тек. Такое прозвище у Василия Ломаченко. Справа его менеджер Эгис Климас. Серьезная команда была у Василия в Америке. Там все специалисты, включая специалистов по физической подготовке, включая массажиста и других. Все это было предоставлено Василию. Был у него огромный дом возле океана, новый автомобиль. В общем-то, Бобарум пошел на все условия Василия Ломаченко. Одно из этих условий – это то, что единственным тренером – нашего украинца является его отец Анатолий Николаевич Ломаченко. И именно он будет в углу своего сына. Майкл Баффер начинает нам представлять этот бой. Ну что, мы все знаем, что Василий Ломаченко поставил себе высокую планку очень быстро добыть пояс чемпиона мира. Трое судей, которые будут обслуживать этот бой, были на ваших экранах. И Рассел Мора, третий в ринге. Так, на кону титул WBO International. представляє представляють нам першим хасера міроса, який здобув цей пояс до речі, здолавши в гостьовому бою філіппінця Ре Батісту. Доволі несподівано для багатьох, але тоді мексиканець показав характер, волю до перемоги. 24 чотири победи, по моїм даним, 25, 25. п'ять да. 15 досрочних, 3 пораження, але ні одного пораження досрочного. Кстати, стойкий парень, Настоящий мексиканец, воин в ринге по прозвищу Негра, черный. Ну а теперь представляют нам Василия Ломаченко. Снова-таки 25 лет ему, он из Белгород-Днестровского, аккерманец, двухкратный олимпийский чемпион. Выпьет ну, даже, да, дамы, русский язык уже Майкл Баффи хорошо знает. Це таки перший поєдинок на профіринзі. Доволі мить. Чекаємо від Василя хорошого бою яскравого поєдинку. Спонсор трансляції Регіна Королева Вод України. Little bit, little bit. Да, ну, В общем-то, многие... Говорили о том, что слишком рано, слишком рано Василий Ломаченко выходит на вот таких серьезных соперниках, соперников, как Хосе Рамирес. Парень занимает седьмую строчку по версии WBO, имеет э, в багаже серьезный опыт. Но все это не пугает Василия. Он сам так решил, и Бо Баром еще до этого боя говорил о том, что это не мое решение, это решение самого Василия, он Попросил, он захотел, и я ему даю такую возможность. Ну, такую возможность дали не просто так, а все дело в том, что Василий Ломаченко в Америке провел просто фантастический спарринг-сессии, где показал все, на что он способен. Там уже поняли все, кто видел эти спарринги, что Василий действительно очень серьезно настроен, и на него можно рассчитывать. Дає Василь Ломаченко в першому раунді попрацювати своєму супернику. Хоче він відчути ем, і приймає на захист удари Раміреса. Видно, в принципі, от щойно був такий підозрют, що заряджений Василь дуже сильно. І готовий на 100% до цього поєдинку. Бачить він всі атаки Раміреса. Читає його дії. Ну, поки що сам не квапиться. Да, Василь Ломаченко у нас лівша, як ми знаємо. Его можно называть универсалом, потому что он может и поменять стойку, может боксировать. Воу, а что здесь у нас уж? Ха -ха. У нас нокдаун, не, сам, не сразу понял, а это сам Рамирес. Прочувствовал удар по печени и оказался на канвасе. Такое быстрое начало от Василия Ломаченко, уже он успел опустить на колени соперника. І це суперник з топ-10-ки світового рейтингу. Сьомий номер. Нагадаємо. Настільки потужний і швидкий Василь Ломаченко. Буквально перша контратака, і вже на канвасі опинився його опонент. Рефері придумають, що опасних движеннях головами. От Раміруса, взагалі, грязний парень. Ті, хто виділи його бої, вот особливо последній проти рея Баутісти. которую он выиграл довольно-таки неожиданно. Поехал на родину соперника, Филиппины. Отобрал у него пояс. Послал в нокдаун до этого. Хотя и сам побывал в нокдауне, нужно сказать. Но вот там были такие моменты, как удары локтями, бодание головой. Все это нужно было бы предусмотреть. Я думаю, Василий об этом знает и готов к грязным, грязным приемам соперника. Ну, то бачимо, непогано дуже Василь лівою прямою пробуває на зустріч і бачить всі атаки, атаки Раміреса. Дуже так від них захищається завдяки переміщенням. Обережно боксує і водночас знову ж таки читає ситуацію Василь Ломаченко. Видим, что во всех компонентах Василий, конечно, превосходит своего соперника. Но что не отнять у мексиканца, это, конечно, воля к победе. Он да, он не такой скоростной, но он постоянно идет вперед, он постоянно преследует, атакует. Хороший сейчас правый боковой. Снова со смещением. Жесткие, акцентированные удары пробивает Василий. Хороший раунд. Регина, Королева. Вод Украины. Спокойно, внимательно. Растягивай, потяни его на себя. Просто пусть он бьет воздух. А ты начинаешь с Не нужно это для чего? Подсади его. Прочувствовал? Слышали мы подсказки Анатолия Николаевича, заслуженного тренера Украины по боксу. Естественно, по боксу. А вот это и нокдаун корпус и боковые в голову. Да, и не сразу понял сам Рамирес. Еще раз смотрим. Это правый боковой. Да, ну бывает такое, когда боксер пропускает удар и через какое-то мгновение он ощущает, что называется, он себе. Решил не рисковать, Рамирес взял колено, что еще раз говорит о его опыте. Иной раз стоит вот так взять паузу, дабы прийти в себя. Мирос понимает, что Василий Ломаченко еще никогда не проводил 10-раундовых поединков. Напоминаем, что максимум в ринге он держал, проходил 5 раундов в, во всемирной серии бокса. Но там и перчатки были э, любительские, в которых нельзя полноценно сжать кулак. Видімка, серия прошла серія пройшла. Просто насолоджуюся я от, рухами в ринзі Василя Ломаченка. Наскільки він э, вміло захищається, наскільки він переважає за швидкістю свого суперника. І видно, що в будь-який момент може додати. Ну, це падіння да, неприємне. Не да, там просто споткнувся ногу соперника. Підставив сказал, с ногу. Такой вот он непростой, неуступчивый не мексиканец. Ну, никто и не ожидал, что для Василия это будет легкий бой. Слышим, какая поддержка Урамишеса. Понятное дело, что большинство там мексиканцев в зале есть кому болеть за Хосе. Ну, а ей украинцы в зале Александр Усик пулытив Петриматы Василя Ломаченко. Да, наш еще один. А бывший атаман, который переходит на профессиональный ринг. Какая атака от Василия. Как это все выдерживает Хосе Рамирес. Василий не стал добивать. Взял, взял паузу. Но уже, согласитесь, предпосылки к досрочной победе Василия Ломаченко просматриваются. Я, мне кажется, что Фантастично, не на, не на полную катушку бедруга. сейчас Рамиреса, Вы он нас... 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 <связываешь связываем> снова руками. <связываем> Як працює корпусом, як легкий на ногах Василий Ломаченко. Ну, действительно, и это при том, что это первый его поединок у так? Можно получать просто эстетическое наслаждение от э, бокса в исполнении Василия Ломаченко. Об этом говорил и Бобарум. Можно процитировать его слова. Василий Ломаченко это все, что вы хотите видеть в профессиональном боксере. Действительно, Василий Ломаченко умеет все. Ну а что касается его передвижений по рингу, его маневренности, то это заслуга, конечно, отца, который отдал Василия Ломаченко в детстве еще на, на больше, чем на три года на танцы. Этого очень не любил Василий, но был вынужден танцевать. Регина, королева вод Украины. раз смакуем многоударную комбинацию от Василия. Разбил блок, но ну, тут пожалел, я думаю, на Вася соперника. И я думаю, вы согласитесь, видно, что Василий пока что не на полную катушку работает. Легко, непринужденно бережет силы. Василия спрашивали, что он считает является главным отличием любительского бокса от профессионального. Для Василия это, по его словам, э, тайминг и, в общем-то, правильно распределить силы. В этом случае на 10 раундов. Безлич раз разів Василь Ломаченко в 12 раундов в дистанції на тренуваннях, але офіційний поединок це все-таки трошечки інше. Не было нокдауна. Что там было? Столкновение с головами. Да, тут уже Рамирусу досталось от Василия. Василий тоже умеет попадаться, если что. Так вот, народные танцы Василию э, подтянули ноги в детстве. И после этого снова Василий принялся за свое любимое дело. И с тех пор мы видим молниеносного, быстрого маневренного Василия, который просто деклассирует своих оппонентов. Ну такая спроба пресс от Хосе Мираса. Там жоден из ударов не влучил в уцель, но все-таки не припиняет. Такой работы, небо то першим номером, мексиканець. Хотя Василь Ломаченко его так швидко зустрічає, и э, башить атаки суперника. Да, но ну, не всегда видит именно благодаря работе но Посмотрите, как смещается после своих атак Василий. Дыра, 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 дыра! долю секунды он просто уходит из поля зрения оппонента и может пробить очень неожиданно. Ну, мы не знаем, какая там была установка у Василия Ломаченко. Возможно, Анатолий Николаевич сказал, ну, чтобы он не спешил. Все понимают ценность прохождения полной дистанции полной дистанции, конечно. Особенно для будущего прочувствовать, продышаться. Ну и Вася, Вася лунаем в Лас-Вегасе. Да, слышим, что у наших там хватает болельщиков. Бо Барум в инсайде внимательно смотрит за действиями боксеров. Конечно, в основном он смотрит за действиями Василия Ломаченко. Як-от не залишається під ударами мексиканця Василя Маченка, бачимо постійно закручує в бік то в один, то в інший. Ну і завдає ударів. і Черговий раунд виграє тут на зустріч. Викидає знову ж таки без питань. Так, заговорочний контроль за Василем у всіх трьох раундах. Регіна Королева вод України. Ну а мы видим, как объясняют основные правила рефери. Боксером, Хуану который... Мануэля Маркеса, который это слышал, я слышал уже это множество раз, но такова процедура. Еще и переводит Маркесу на испанский, и все. Реферітова боя. Uh, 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 Спонсор трансляції Регіна королева вод України. Черговий раунд буде зараз цього поєдинку, рей, не рейтингу, а титульного поєдинку WBO International Пояс на кону. І у ринзі Василь Ломаченко. Хай-тех. Як його називають, Да, уже, наверное, многие знают, что Василий Ломаченко, если сегодня одержит победу, то уже во втором поединке может боксировать звание чемпиона мира. Ну, казалось, что або другой, або третий, побачим, но ну, Можливо, пока те, что, что, что еще идет... залежит и много от Василия, как он сегодня себя покажет. Естественно, но Изначально планируется именно во втором бою. Напомним, что после этого поединка вы увидите еще бой Орландо Солида против Орланда Круза. Именно в том поединке выяснится следующий соперник Ломаченко. Естественно, если Вася сегодня одержит победу. Довольно интересная пара. Ну а мы бачим, как Василь Ломаченко зараз завдає влучних ударів і вчасно і доволі ефективно захищається, працює да, вторим номером Василій. В общем-то, не особо йде вперед. Ми знаємо, що він може працювати і першим, і вторим номером. Не зупиняється Хосе Рамірес, Хоча, як на мене, дещо він приголомшений, адже... Но ну, такого дебютанта в ринзе, может быть, он еще не встречал. Таким римным, техничным, с такой швидкістю, с такой ефективною роботою и них и рук. Да, ну сам Рамирес говорил, что раз Вася хочет боксировать со мной в дебютном бою, то это его проблема Я готов. Он не знает, что такое профессиональный бокс, и я ему покажу. Но пока что Василий показывает сопернику, что такое бокс. Переигрывает во всех компонентах. Воу, отлично просто сейчас. Навстречу превосходно поймал слева. И не бачив этого удара Рамирос, и даже был удивлен, же оно прилетело. А прилетело. Да, и обратите внимание, что снова-таки не вкладывается особо Василий в удары. Работает легко, непринужденно. Многие говорили о том, что якобы Вася не обладает там пушечным мощным ударом, он не накаутер и так далее. Сам Василий об этом знает, об, обо всех этих слухах, но готовых развеять. Василя дійсно є хороший, акцентирований. Точний удар проходить від нього підтверждення моїх слов. І это нокдаун ще один каут як на мене, ключила дуже... там да скрючила просто Рамірса. І що? важке падіння мексиканця, і здається, перша перемога у Ферензії у канані Василя Ломаченка. Блискуше, переконлива і знову ж таки. І тут Василь Ломаченко на голову на дві голови вищі своїх суперників. Ну, как вам безударный Вася, кто там его так называл? Вот вам и дебют Василия. Очень жесткий, хлесткий, неожиданный удар для соперника. Анатолий Николаевич, я думаю, доволен дебютом своего сына. Ну а Рамирс до сих пор не может подняться. Ждем повтор. Наверняка это был удар по печени. Нашого ракурса не очень хорошо було видно, куди же там пройшов удар. Не побачили ми 10 раундів боксу, але побачили э, блискучу техніку, неймовірну швидкість Василя Ломаченка. Ну, багато авансів було. Ну, і Всі вони, як на мене, виправдані. Адже такого боксера ще, можливо, і світ не бачив. Принаймні, э, блискуча аматорська кар'єра. Бо баром лічно вийшов поздравити... Э, Василия и осень смотрим фантастичный вот дебюту про но... режущий удар снова такие за спины соперника мы не видели, смотрим отсюда сверху серия ударов по корпусу, да, возможно там удары солнечное сплетение прошел снова таки с этих ракурсов не совсем нам было все это заметно, но в любом случае мы что мы увидели, мы увидели что Василий на голову превосходил своего соперника. Таким образом, он становится уже в первом своем бою чемпионом WBO. Интерконтинентальный, интерконтинентальный поезд у него во владении. И что? Мы очень надеемся, что уже во втором бою он встретится с победителем пары, которая впереди у нас в трансляции. Майкл Баффер говорит о том, что в четвертом раунде чистым KO, чистым нокаутом победу одержал. Гордость Гелдера Днестровского. А германец Василий Ломаченко. Радіє все-таки Василь Ломаченко. Звісно ж, певний він відчував психологічний тиск. Багато хто казав: ну що ж, ти та одразу так, от за титул, 10 раундів. Ну, не було 10, 10 раундів. Знову ж таки, блискучий феєричний дебют Василя Ломаченка у профірінзі. Ми побачили. Да, ну а ми зараз просмотрим просмотримо хайлайти цього поєдинку, лучші моменти. Вот, первый нокдаун в первом раунде от Василия. Да, до этого, напомним, Рамирес ни разу не проигрывал досрочно. Вот мы видим подножку в исполнении мексиканца. Василия она не смутила. Ну и мы видим, какие пулеметные просто очереди выпускает Василий. Все это проходит ни одной промашки бьет прицельно. Ну и цель нокаут. Подарок, нокауты, нокдаун и сотрясение. Макс Келлерман берет Что вы можете сказать о дебюте? Еще раз, еще раз. Что был очень интересный бой. Да. Как ты его видел? Как, что ты сказал про него? Ну, на самом деле, у меня была задача отбоксировать 10 раундов для того, чтобы прочувствовать всю дистанцию профессионального бокса, так как это был мой дебютный бой.

I, I was telling you that it, i have the power for it and i'll do it why didn't it show up in the world series of boxing but it showed up tonight because because of the gloves like i explained you can close your face with the other gloves with amateur gloves Топ-ранк, ваш promoter, has uh, Bob Arum's been talking about you and Rigondeaux in the not too distant future? What are your thoughts about что ты скоро опять иметь бой. Что ты думаешь Я думаю, что Rigondeau это великий боец, он очень сильный, и я думаю, что мне нужно провести еще несколько боев для того, чтобы встречаться с таким мастером, как он. Is that out of respect? Is that for professional skill at this point? Кого? Кого? конечно. конечно. Thank Да, интересный переводчик был у Василия Ломаченко, хотя менеджер Эдис климас прекрасно справлялся с этой работой.